53-й будинок по вулиці Леніна під час проведення АТО у Слов'янську чотири рази потерпав від артилерійських обстрілів. Декілька квартир були частково зруйновані, пошкоджень зазнала і покрівля. Самотужки люди почали латати свої оселі, вставляли вікна, штукатурили стіни. Приємною стала новина про виділення виконкомом кошти та про визначення підрядника з виконання відновлювальних робіт. У нас виходить побита вся криша. У нас побіти балкони, у нас не було стекол. июля, іюля, коли тільки Освободили. Мы по 50 гривен сложили и сделали пленкой. Но это ничего не помогло. Там очень большая дыра. Ну, полностью арматура. Небо было видно. Нам обещали сделать крышу. но Говорят, что надо было стяжку. Ну, так июль, август, сентябрь, октябрь. Извините. И ноябрь теплый. Крыша не сделана. Вот, Николай Петрович туда на, на крышу лазили. Там, значит, вот такие впадины, ну, озера. И оно все потом собирается и капает. Но крыша не ремонтировалась. Но они были на квартире. Там, разбитые, квартиры там была и кухня разбита, и ванная, и туалетная. Там полностью, полностью все было разбитое. Там они сделали. Стены, ну как да, они сделали? Село восстановили, там было между первым, между второй, это самое, между однокомнатной и двухкомнатной тоже стены не было, тоже делали. И все однокомнатной полностью разбитая. А плиту не положили тогда, до сих пор. Дырка, там плита не положена, ничего не сделали. Ничего не сделали. Не, ну окна. Ставили в подъезде окна. Ой, стекла, стекла, стекла. Жителі вважали, що в мирний час їх оселям вже ніщо не загрожує. Однак насправді виявилось інакше. Сніг, що при плюсовій температурі на даху перетворився на воду, обвалом стікає зі стелі по стінах у під'їздах та квартирах мешканців. І це з огляду на те, що підрядники вже майже завершили відновлювальні роботи по цьому об'єкту. Однак до покрівлі п'ятиповерхівки черга так і не дійшла. Втомившись від чисельних обіцянок ЖЕКу, мешканці забили на сполох. Для обстеження об'єкту виїхала комісія. Там здесь здесь заливало, да. Заливал. Я когда подходил смотрел, здесь было сделано время. Да, а, да, вот, да, вот, да. Заделано да. было. Водой. А в зиму, а в зиму переделывать вот. кровлю, это достойнее. Да. Я, я предполагал, что зимой да, это да. будет конфуз. Выйдешь, Полчаса и уже вот здесь. Не знаю, что будет дальше. Бердек розмова із членами комісії триває вже на підвищених тонах. Жителі у відчаї бетон, який добре наситився водою, загрожує аварійною ситуацією. он же весь трещина, вы посмотрите, выйдите туда. А хотя бы крышу сделал, он же разрушится. Сейчас мороз в эти трещины, и он разрушится. Попал в снаряд, перекрытие и крыша пробита. Что зимой можно было сделать? Юля, Нина Васильевна, что вы делали до, 5 до 5 после 5 Юля, июля, что вы сказали? что... проект. Вы мне сказали, что бригада работает. Я сказала, бригада делает пятый этаж. А крышу кто сделал? Вы что делать? Попробуйте вы в таком доме пошить, там где О! на голову капает. В холодное время не могли выполнять кровлю. До холодного времени осень была теплая. Осень была теплая, я говорю. И сказали, до зимы мы сделаем. Да. Мы подремонтируем. Вы что-то сделали? Смотрите, что Был делали. Был июнь-июль военные действия. Потом составляла смета для капремонта не только крыши, а всего всех поврежденных квартир. Какие вы Июль, интересы? август, сентябрь, Меня октябрь. Интересно, сентябрь, октябрь, ноябрь. Что мне сделать в моей квартире? Живет ребенок, которому 10 лет. Протекает кухня. Что мне делать? Вам ничего не, не делать, будем делать мы. Сейчас мы готовим ага. плен. Сегодня. Пленкой закрывать будем чердак. Там черные стены. Что вы сделали, Нина Васильевна? Она спросила, Лена, куда еще обратиться? Вы ничего, вы не сказали, куда. Она спросила, Нина Васильевна, куда еще обратиться? Скажите. Мы планируем. Пока я сегодня не позвонила в ЖКХ и не вызвала телевидение, только сейчас мы начали что-то делать. Ну это же уже, это уже, извините, это уже потоп. Дом розрушається, дом розрушується. Скільки квартира ще своє. Що нам робити? Цуперечку вступають представники підрядної організації та балансоутримувач. Добитися дієвих заходів мешканці не можуть. не від кого з присутніх. Остаюсь я виноват, а не та ні. Падрячик приміну з 20 вам ласка. Пожалуйста. Ну, було тепло. Можна було положити. Не було тепло. И начинаются я... работы с крыши, где не было с тепло, Мы успели на розы Люксембург. Единственное, где мы успели положить. Здесь это все. Это, это было бы еще хуже. Ручьем потекло. Тут но хоть люди, капать. но люди а люди текло не понимают ручьем. я. Ну, я что, я. виноват, что не понимаю. Надо было сразу пленкой, если вы не могли. да надо было сразу. А что, же вы это допустили до такого вот? Давайте, а, давайте отварим mm. два подъезда. Все, будет шикарно. Дом без крыши оставили. Что такое? Это так без головы. На в доме. Крыша. Все платят исправно деньги. Работа ЖК должна быть. Но они сейчас по-мокрому будут, будут пленкой. Замовником відновлюваних робіт за адресою вулиця Леніна, 53, виступає слов'янське управління капітального будівництва, підрядник закрите акціонерне товариство «Промстроймонтаж». монтаж. Говорять, що затримка відбулася через паперову тяганину та фінансові труднощі. Промстроймонтаж приступив, приступі вже почались дажі і кровлю не представлялось можливо. Тут проект на сміттєї документації затавлював правос. фирма «Аркон» город Донецк. Они задержали нам с производством проектно-сметной документации, из-за этого мы очень поздно заключили договор с подрядчиком на выполнение работ. Из-за походных условий сейчас не представляется возможным приступить. Просто она держаться не будет, никто не гарантии, ничего. то И она и просто реально держаться не будет. Какой Потому... выход вы сейчас видите ситуацию? Выход сейчас перетерпеть до того, как что-то подсохнет. Подсохнет хотя бы даже при минусовой температуре ее можно делать, но В сухую погоду. Ну опять таки на этот год пока що деньги не виділені. Ми попросимо підрядників, щоб вони по чесне слово приступили к своїм роботам і виповнили ремонт. Ну це вже на осмотріння подрядчика. Загалі до фінансування в цьому році потребують дев'ять об'єктів житлового фонду, постраждалих під час АТО. А до будинку по бульварні 4 ремонтники зовсім не приступали. Підрядникам заборгували за вже виконані роботи. Однак керівництво міста запевняє, гроші є. Там работал подрядчик, были проблемы с подрядчиками, меняли подрядчика. Ситуация берется вновь под контроль. Планируются деньги на такие объекты, в частности на этот дом? Так они запланированы, они же есть в бюджете. Другой вопрос, что э, они не были освоены э, в прошлом году, то есть мы заложили в городском бюджете и конкретно 53-й на 58-й дом, но, к сожалению, с тем, что э, не были… Ну, как бы, сначала, я же говорю, там менялся подрядчик заключались и перезаключались договора, проходила дополнительная экспертиза. Потом, когда приступили к работам, формы по, будут, могут, оплата проходит только по закрытию формы. Они частично формы закрыли ну, по исполненным работам, а деньги по ним уже в связи с тем, что прекратила работу казначейства в конце года, не получили. В начале года еще они еще не получили. Деньги есть. Работы будут продолжены, можете успокоить жителей. Течет уже сейчас. Ну течет, я понимаю. Принимаем меры оперативные.